Добро пожаловать в Метаболизм ТВ, ваш источник правильной информации о метаболизме и здоровье. Перестаньте храпеть, как лев. Я Фрэнк Суарес, специалист по ожирению и метаболизму. И сегодня я хочу дать тебе несколько рекомендаций, чтобы ты мог, если это происходит с тобой или твоим партнером, прекратить храпеть, как лев. Храп что-то значит, это связано с метаболизмом, и это можно избежать, это можно устранить. Я на минутку подойду к доске, чтобы объяснить это. Обратите внимание. Некоторые пары, я встречал пары, которые дошли до того, что храп их партнера настолько громкий, что они в итоге стали спать в отдельных комнатах, потому что храп невыносим. У некоторых людей храп такой сильный, что его можно услышать даже в соседней комнате, в другом доме и так далее. Не так ли? Но важно понять, какое отношение имеет тема храпа к метаболизму, здоровью и в действительности метаболизму в общем и в целом. Не так ли? Посмотрите. Тело, верно? Весь организм внутри тела, например, управляется центральная нервная система. Называемая автономной центральной нервной системой, это система, которая существует здесь, в области мозжечка, и которая контролирует все действия тела, всю циркуляцию, все сердечные сокращения, всю пищеварение, все качества сна, все, что происходит в теле, управляется этой системой, например, включая автономная нервная система, да? И она называется автономной, потому что работает автоматически. Теперь, когда человек пытается заснуть и слышит храп. Храп говорит о чем-то, а именно о том, что дыхательные пути находятся под стрессом. Когда дыхательные пути находятся под стрессом, одна из вещей, которые происходят, когда дыхательные пути находятся под стрессом, нервная система имеет две стороны. Пассивную и возбужденную, например, в частности, пассивная сторона связана с расслаблением, а активная сторона связана с сокращением. Расслабление – это когда каналы открываются, а сокращение – это когда каналы закрываются. Например, когда человек, испытывает испуг или дискомфортные моменты, почти что врезаются в машину, тело невольно сжимается, потому что это естественная реакция на потенциальную опасность. Когда человек находится под воздействием, например, приятной музыки, мелодии, очень романтичной обстановки и тому подобного, тело расслабляется, потому что активируется пассивная сторона. Таким образом, эти две стороны, которые жизненно важны для организма, как пассивная, так и возбужденная, доминируют над всем, что происходит в теле. Даже когда человек переживает трудные времена, сердце начинает биться быстрее. Если человек находится в полном спокойствии сердца, бьется гораздо медленнее. То есть все движения, происходящие в теле, и все, что течет через тело, кровообращение и так далее, все связано с тем, насколько активна пассивная сторона и насколько активна возбужденная сторона. Теперь люди, у которых есть храп, который может быть отчаянным, по крайней мере для партнера. Есть люди, у которых храп такой громкий, что они говорят мне: «Слушай, Фрэнк, я храплю так громко, что сам себя будю». Более того, если я просыпаюсь от шума, который я сам издаю храпя, то есть это действительно сильный храп, так что же можно сделать? Я наблюдал на протяжении этих 20 лет, что я работаю, помогая людям сбрасывать вес. Что когда человек имеет избыточный вес, у него есть большая склонность к храпу, но я также заметил, что это хорошая новость. Когда человек худеет, храп тоже исчезает. Одна из самых больших радостей, которые мне сообщают многие жены тех толстячков, которые пришли похудеть в центр Natural Slim, это Дон Фрэнк, он больше не храпит, и я могу спать. Это счастье, потому что когда этот человек теряет вес, весь стресс, который испытывало тело из-за ожирения, так как ожирение вызывает стресс, активирует большее количество пассивного, что возбужденный. Каждый раз, когда тело слишком напряжено, все дыхательные пути сжимаются. Когда они сжимаются, воздуха поступает меньше. Когда поступает в организм меньше кислорода. Например, из-за того, что дыхательные пути более закрыты, тело прилагает усилия, это и есть храп.
усилие тела получить больше кислорода. Итак, что означает храп? Храп означает, что кислорода становится меньше. Вот что это значит, поэтому сон. Человека, который храпит, является сном плохого качества. Это не глубокий сон. Существует 4 глубины сна, например, 1, 2, 3, 4. Самая низкая из всех, самая глубокая из всех называется REM, что означает быстрое движение глаз. Быстрое движение глаз. В этой фазе сна, в частности, глаза быстро моргают. Например, в этой части глубокого сна глаза моргают очень быстро, не так ли? И именно там появляются эти альфа-волны, которые очень расслабляют. То есть, если кто-то сможет достать до этого места внизу, он проснется утром отдохнувшим, расслабленным. Тело обновит клетки, и это будет иметь даже антистареющий эффект. Так же, как когда человек спит здесь или здесь, что является легким сном, человек с возбужденной нервной системой, такой легкий сон, что любой шорох будет их, и они никогда не достигают этого глубокого. Например, регенерирующего сна. Итак, чтобы избавиться от храпа, нужно обратить внимание на несколько вещей и рекомендаций. 1. Если у вас избыточный вес, начните использовать диету 3К1. Начните читать книгу «Сила метаболизма», чтобы вы могли похудеть. Некоторые люди, которые похудели 50 килограммов, 60 килограммов, более 100 фунтов, лишь с книгой «Сила метаболизма», которая доступна во всех странах. Если ее нет в интернете, то она доступна где угодно. Таким образом, в первую очередь, нужно начать худеть, чтобы снять стресс с организма и активировать более пассивную сторону, а не возбужденную. Теперь есть другие рекомендации. Например, вам следует использовать магний. Добавлять магний в рацион, потому что магний расслабляет. Также вам следует использовать калий. Почему? Потому что калий также расслабляет. Если у вас возбужденная нервная система, что скорее всего происходит, когда вы храпите, вам следует использовать овощные соки. Овощные соки чудодейственны. Будет эпизод под номером 828. Называется «Овощные соки спасают жизни». У меня есть несколько других, но этот эпизод очень хорошо объясняет, почему овощные соки имеют такой успокаивающий эффект, зеленые соки. И есть эпизод с бебелем, который является эпизодом номер 1043, который дает вам советы о том, как успокоить нервную систему, который учит вас глубоко дышать, делать заземление, все, что вы можете сделать, чтобы успокоить нервную систему. Приведет к меньшему сокращению. При меньшей сокращаемости больше кислорода, а при большем количестве кислорода будет меньше храпа, но особенно если вы похудеете, вы сразу увидите, что храп исчезает. И вот я говорю это, потому что правда всегда побеждает